від глядачів де пригожин чи чекати наступу пригожина Ща посмотрим а он в тюрьме его где-то человек привязан к столбу молодой человек сидит ну может уже не молодой но такой символ сидит на пустынной скале у море и плачет повязали Короче, да він его повязали где-то Живой, живой, но его повязали. Не слушайте никогда ФСБ и КГБ. Версию ФСБ и КГБ всегда отметайте. Если кто-то где-то разбился какой-то самолет, и кто-то там сидел, да, это еще не факт. Но особенно, что когда они резюме написали, кто погиб в самолете, и они написали, что не конкретно погиб именно этот Пригожина, а тот Пригожин, который с паспортом Пригожина, а у него было, как вы знаете, два двойника, да, вошел в самолет. А, в чем дело. а какой это был Пригожин? Тот ли или другой? Вот об этом история умалчивает. Нет, там разбился, там действительно был убит двойник Пригожина, Евгения Пригожина был уничтожен в самолете. Но самого Пригожина там не было. Uh -huh. no, yeah. Сейчас, видите, я убился, я тоже давно не слышал о нем, и вроде бы он должен был это организовывать революцию, ну вот видите, звезды показывают, что он сейчас в заключении, да, вот повязали где-то его, причем он находится в заключении за границей, не в России, где-то его там заключили, где-то вообще. То а есть не ожидать наступа да, какого-то революции? Да, ну, видите, показал силу, что его сейчас закрыли, да. Ну угу. ладно. Видите, он сидит на пустынной скале и, и плачет, как, знаете, Наполеон на своем острове, когда его затащили. Где-то в Крыму, может даже на каком то реально острове. Вот. А может, он действительно юго-западом направлении уехал и сейчас находится на острове Венесуэле, где он изначально находился. Ага. И еще питание от глядачки, чи залешится Херсон за пиццомком войны под владой Украины, чи пора до России. Херсон же, Весь Херсон, у меня есть клиенты, живущие в Херсоне, на оккупированной части, на левобережье. Я говорю, потерпите до осени. Вот слышали, Зеленский уже начал говорить, что не могут быть разделены города на западные и uh -huh. восточные части. Поэтому Херсон, гарантирую вам, улыбнитесь, восприняйте информацию прекрасную. Весь Херсон будет в составе Украины. А до и у нас будут арбузы, дорогие друзья. На голой пристани будут наши херсонские арбузы, которые на данный момент экспортируем. Доброе. А Мариупольская черешня, когда мы будем есть все, все может быть, все может быть, и после мирных переговоров даже Мариупольский порт может стать украинским. Главное очень правильно договориться. Уверен, что Мелитополь будет в составе Украины, но не сразу. Может, к концу этого года, будет следующий, но не сразу. По мере того, как будут снимать санкции с россией и вдруг Россия поймет, что, значит, им важнее снятие санкций, чем эти какие-то земли, будет сниматься вопрос их территориальной принадлежности. Могу вам сказать даже больше. Возможно, они захотят провести там референдум и отпустить Херсон, Херсонскую область и Запорожскую в состав Украины. Угу. Добра. а Луганска-Донецкая область, залышатся все России? донецкая область, особенно в те, до, в те территории, которые до 22-24 февраля 2022 года да, находились, скорее всего, останутся в составе РФ. Вот, а на все остальное там Дональд Трамп будет делить, где ему более выгодно редкоземельные какие-то участки, или <laughs> где больше лития, это отойдет все нам. Вот Прекрасно, что Лития много возле Курахова, и самое интересное, что возле Волновахи. Волноваха, по-моему, изначально еще до войны даже не было нашей, да, или она прям сразу после войны стала э, их территорией. Ну вот Волноваха там тоже очень много Лития может все вернуться в состав Украины. Очень важно, где находится много редкоземельных э, участков. Это может быть. Почему еще очень важно подписать именно эти редкоземельные э, значит, договора, потому что. Дональд Трамп будет потом уже торговаться за территорию. Он будет видеть, где американские компании войдут, где больше всего он может зацепить. Ну, особенно будет такое сильное разделение Донецкой области. Uh -huh. Поэтому там будут еще делить земли. Но это не раньше осени, дорогие друзья. Вот, что вот самое быстрое очень может отойти к нам, это Запорожская с. прям Прямо в ближайшее время вместе с Энергодаром. Да, это вот сам прям в ближайшем а ситуация с Курщиной? Вот сейчас там на Брянск сбирается наступать. Какая там будет ситуация вот, с российскими территориями? Ну, они же хотят сейчас попаперить Сумскую область области на нас, поэтому мы заранее должны предотвращать их, и мы должны колтро наступать. Поэтому наши плацдармы за заняли Белгородскую область. Сейчас границу Белгородской области наши ребята заняли. Да? Их там немного, их там 200 человек, но это достаточно, чтобы удерживать и заминировать все поля. А там все заминировали наши. И заминировали все это на территории Белгородчика. Ну, то есть плану, как на Курщину, наступать туда не имеет. Это чисто превентивные меры, чтобы не зашли... Ну, да, точно так же, как была совершенно превентивная мера уничтожения сужеского газораспределительного участка, да, как там палает огонь там и так далее мы. а знаете, дорогие друзья, есть данная договоренность Москва хотела переправлять свой газ в Европу к Венгру Орбану, понимаете а мы предотвратили эту ситуацию сейчас хочешь, <laughs> не хочешь да? причем Петр Порошенко дал добро, что если он придет к власти он точно откроет этот самый <laughs> трубу из России и опять там какой-то создадут да, где будут воровать деньги но мы предотвратили эту ситуацию. Ну и так как наши ребята подорвали северный поток 1,2 в Германии, мы точно так же сделали в случае. Вот. Теперь никакого газа не будет. Так и не надо. Будут надали надалее палаты, какие-то объекты на Российской Федерации? Ну, не от нас, загалом. Ну, пока они будут упираться и оттягивать мирные переговоры, чтобы 9 мая ничего не взорвалось у них, то будем стрелять куда угодно, вплоть до Урала. А может, когда-то на Урал-вагон заводского полетят наши трембиты или наши длинные «Нептуны», будем уничтожать все, что видим там и так далее. Но как только будет заключено перемирие, скорее всего, это может быть страстная неделя перед Пасхой, а с случится, тогда перестанем стрелять. Но в ближайшие полмесяца будем стрелять. Я считаю, что нужно стрелять исключительно по Москве И чем больше мы будем стрелять по Москве, тем быстрее все закончится Идеальный вариант, даже если мы договоримся о том, что мы стрелять не будем Все-таки направить все, что у нас есть, 9 мая на московский парад Уничтожить его Это будет что-то неимоверное Но это надо очень иметь, Не просто остальные свинцовые яйца если такие будут у Зеленского, то я бы уничтожил бы все, что там будет находиться 9 мая на Красной площади. Вместе с этими подонками, которые начали эту войну. А от дивіться, оця ситуація з обстрілами Одеси. Поки обстрілювали Одесу, якраз там був президент Чехії Петер Павел. Чи може бути таке, що от колись приїдуть до нас якісь іноземні політики, якісь там вищого рангу, наприклад, і буде отакий масований обстріл, і хтось може постраждати? Ми зробимо харарну карту, Нічого такого немає. Кто не знает, харарная карта это как бросать Таро но с точки зрения планет и астрологии на данный момент и на конкретно поставленный вопрос. Также вы можете у меня заказывать натальные карты, годовые соляры, подберу вам королевский градус. Все будет расписано. Ваш дом карьеры, финансов, недвижимости, здоровья, дом экстремальных ситуаций. Сколько лет можете прожить там? Гороскоп бракосочетания Когда лучше расписываться Например на ретроградной Венере Категорически в ближайшее время нельзя расписываться да? Или когда лучше проводить операцию День и час Или кесарево сечение каким, Какую дать значит, имя ребенка Чтобы полностью совпадал с его гороскопом Прекрасные как бы, возможности Он бы имел реализации в жизни Ну и профессиональное предназначение Для подростков Либо вы уже взрослые Сами не знаете ему найти свою профессию Где вы может Повести, лучше быть вам бизнесменом, либо на кого-то работать, либо быть актером каким-то, или еще блогером, например, да. Какое вам, у вас где колесо фортуна, в какой стране вас ждет удача, городской прилокации, всегда-всегда к вашим услугам. Латрос.com.ua, по вайберу, по ватсапу легко со мной связаться, по номеру плюс 38, 063 524 63 24, по вайберу, по ватсапу я всегда вам доступен. А, угу. И, конечно, касательно этого вопроса, очень важно всегда его как бы сформулировать. Еще раз повторите вопрос. Чему же постраждать кто-то из иноземных политиков а, под час от такого массового обстрела россиянами Украины? Поборы король на празднике трех волхвов. Очаровательный характер, веселье, легкость, легкомыслие, любви обили. Нет ни единого шанса пострадать ни у кого. Все угу. будет нормально да? Это добро, потому что это же не первая ситуация такая. Было да, уже... помните, когда атаковали Зеленского тоже в Одессе, вот тогда а, с, с, с польским каким-то, по-моему, да? С грецким, А, кажется. с грецким, точно, да. А, почему? Греция тогда была переволочной зоной, и, значит, все, Америка поставляла через их военный, ну, базу военную, которая в Греции находилась. А Петр Павел – это самый ненавистный для Раши Человек, президент Чехии Могу вам сказать почему Именно чешская инициатива Раздобыла нам миллионы значит, Артиллерийских снарядов 155 калибра Нам целовать во все места нужно Петра Павла, Павла. Великолепный, блестящий Бывшим Он еще и генералом был Он просто замечательный, великолепный И видите как Раша его ненавидит Точно так же как она ненавидит Раша Значит и тоже в Одессе был теракт против Кирилла Буданова. Помните, он находился в Одессе, и он был действительно в Бристоле, в этой гостинице, и он вовремя уехал и был нанесен удар прямо по его номеру, где он находился. Но вот сейчас в Бристоле, она же, как гостиница Красная, в Одессе разрушена. А почему по Буданову? Буданов чуть дважды не убил двойника Владимира Путина. Вот совсем недавно. Два покушения не удалось, к сожалению, сорвались, но ждем третьего. Ну, и всем понятно, что, что там двойник Лили Путина сидит, потому что он полностью было разоблачение где-то неделю, там или две назад, когда он вышел в форме охранника. Видимо, он украл эту, эту форму это, у Медведчука, потому что тот тоже в такой же форме. И там каким-то писклявым голосом на ставке что-то говорил. Знаете, пока, пока его потом не подректировали, не подмикшировали, потом я смотрю, и съемка такая. Вдруг Путин, у которого нет щек, вдруг на официальном сайте Крен у него и щеки появились. И вдруг он заговорил путинским голосом. Дорогие друзья, отправляю вас на Кремлин.ру. В Ютубе есть там такой канал. И посмотрите, как они переделали интервью Владимира Путина. Вот этого. То есть двойника ровно все смонтировали так, что теперь не отличишь. И голос даже изменился, понимаете. А мы же слышали оригинал, там писклявый голос с задержкой был. Понимаете? Так что в Москве, не верьте, никакого настоящего Путина давным-давно нету, но есть Лили Путина. Это плохо. Шточный интеллект творит, в чудеса. Абсолютно. Просто залезьте и посмотрите, как они смикшировали, диджеи постарались, обработали его голос и даже надули щеки. Ну, не отличишь теперь почему такие вот теракты и по, э, такие замахи саме в Одесе отбываются? Это совсем Бадинский город, у него восходящий знак скорпиона. Вообще у нее есть такое жало скорпиона, значит, значит Бесара, там, а туда есть куялинский лиман, туда выходит там еще это. Дорога Котовского в ту сторону вообще Поэтому Одесса всегда была бандитским городом Помните, Одесса, мама, Ростов, папа Два бандитских города Ну и всегда там что-то происходили, Взрывы, теракты там Если какая-то эпидемия, то точно в Одессе Помните, ты... ну я не помню В 1970 год мои родители рассказывали Что никого не выпускали из города Потому что там была эта самая Как-то болезнь, которая распространяется обезвоживанием Называется. А, в общем, и никого не пускали, не выпускали. То есть вечно какие-то ситуации. И чума была в Одессе, чума, гора. А, то есть, ну, вот, вот такая вот ситуация. Ну, портовый город еще в том числе. А, поэтому, да, всегда Одесса вот такая, да. Благостраждальная, да. Да, но в этом ну, не так сильно она пострадала в начале войны, как Николаев многострадальный и Херсон сейчас, как бы, ситуация. Но, дорогие друзья, если бы орки дошли бы до Одессы, они так бы ее точно уничтожали. Я вам серьезно могу сказать. Но, тем не менее, дома и новостройки строятся в Одессе, особенно в Аркадии. Говорят, а чего вы там не вот. платите? Люди говорят, а это самое, военное положение. А нет, тогда разорвем с вами договор, платите быстренько вообще. И уже это не помогает, никакие, -то, никакие -то, военные положения, можете себе представить. Да, платить все равно. Останнім часом почастішали теракти або спроби терактів, постійно якихось людей там в Тернополі, то в Рівному затримують, готували теракт, десь там щось зірвалося? Як довго ще це буде продовжуватися? Я вас не буду питати, хто замовник, тут і так зрозуміло, хто, хто за цим стоїть. А от як довго це буде продовжуватися, і чи знайдуть тих, хто це все організовує? Теракты будут продолжаться даже и после того, как закончится военный стан. То есть нас будут раскидывать, я общий mm -hmm. Особенно это вот всякие теракты, всякие вот это, когда начнется президентская гонка. Так что я считаю, что это ничего не закончится. Может даже усилиться. Ну и вот эти все люди, особенно они сейчас собираются нанимать подростков, да, им вроде бы уголовная ответственность не грозит, но тем не менее по новым законам, по-моему, все-таки грозит, да. да. Вот подростки могут ходить, взрывать военкоматы, взрывать какие-то еще, значит, дома там или какие-то. Ну и самое главное, что сейчас хочет Раша, она хочет в очередной раз какую-то уничтожить Ахмадет, понимаете, дорогие друзья. То есть они будут сейчас бить по больницам, по самому больному месту, взрывать вот эти. Всякие, кто могут теракты устраивать, могут взрывать больницы, понимаете, ходить такая вот ситуация. я могу сказать больше, по всей Европе начнутся теракт в скором будущем. То есть гибридная война не только они это не закончится, она усилится, потому что обычная война закончится. Куда пойдут деньги у Раши на гибридные войны? И они вот эти все теракты будут сейчас уничтожать, делать именно в Европе, понимаете, в чем? Прежде чем напасть на Украину, они же уничтожили при Порошенко 60% наших оружейных складов. А кто-то говорит, что у Порошенко супер-классное было правление. А не было это либо связано с его как бы, ситуацией, вот. не давали ли там деньги, которые, что надо было это все взрывать. То есть 60% нашего оружия было уничтожено за 5 лет правления Порошенко. Я а к вам, наших... а вам интервью Порошенко? Подобалось? Ну, дорогие друзья, ясно, что он сам себя сдал, продал, это какой-то ужас форменный, да, нельзя так делать, нельзя, тем более, да, я понимаю, что тебя поддерживают сейчас одновременно и Москва, и Америка, кто не знает, дорогие друзья, Петр Порошенко официальный кандидат, согласованный Москвой и Вашингтоном, Дональдом Трампом и Вилли Путиным, вот он себя повел уже так откровенно, нахально и нагло, ну, это самый лучший вариант именно для Владимира Зеленского, чтобы он был, оказался во втором туре. Кто не знает, рейтинг Порошенко, антирейтинг, минус 70. Какой у него не был другой рейтинг, но минус 70 антирейтинг не даст ему возможности победить во втором туре. Вы сейчас просто дали команду ФАС в комментариях, <laughs> чтобы на вас напали <laughs> те, кто поддерживает да, Порошенко. Вот, я вас всех обожаю. Да. Поднимайте рейтинг наших просмотров. А что, что они от Арестовича отмовились, а так и зрозуміли, что украинцы... Нет, говорили... арестович, это, арестович это клиент Илона Маска. Это разные вещи. Ему платит PayPal мафия. Это немножко другое ответвление. А Москва хочет проверенного кандидата, с кем они сотрудничают. Кандидат номер два. От Москвы Юлия Тимошенко И сейчас нам бросится на меня <laughs> Люди Тимошенко ну, Вы помните, какие она прекрасные газовые контракты Подписала для Москвы Немцы покупали это Примерно за 100 баксов Не знаю, Европа там за 150 баксов там Кто-то там, французы сам, Самые дальние там за, почти за 200 баксов да? Но они далеко хоть находятся Пока к ним это, газ дойдет Понятно, что это а Украина, которая находится на границе с Россией, покупала их за 350 баксов. Ну, прекрасный договор. Почему бы не повторить с Юлией Тимошенко такой же договор? Поэтому в Москве только есть два кандидата. Они не хотят новых. Они понимают, что договориться за Лужную будет еще хуже, чем, например, с Зеленским, возможно. Даже если придет Усик и станет президентом, с ним тоже будет сложно договориться. Потому что они уже думали, что с Зеленским все будет чики-пики. А тут... Как бы такая ситуация. Поэтому они хотят проверенных кандидатов. Это Тимошенко и Порошенко. Это кандидаты Москвы. Еще раз говорю, дорогие друзья. Очень думайте внимательно, когда будет голосование про этих людей. Ни в коем случае. Это кандидаты Москвы и Вашингтон. Вот так. А Арестович кандидат одновременно Илона Маска и ему подкидывают денег, дорогие друзья, для вас инсайт Роман Абрамович.